Вот предстоит попытка запустить двигатель. Мертвый практически. Что-то поршневой попадать. Я заводился на один цилиндр. Тогда с лампой час. Кое-как заводится на. Попробовать запустить. Попытка. Так, почти довелся. В принципе, работает нормально. Масло уже не обязательно. Я думаю, даже не доведет. Степан, снять уже. Работает даже нормально. Поршневую надо мылить, вот нормально. Можно опять. Конечно, побитый времени пришлось и наверное. Иди домой, копомобиль. Поедем сокровища искать, наверное.